От такого резкого разворота американской администрации офигели все. Ну, мы, конечно, сильно обрадовались, понятно, когда президент самой мощной страны на планете говорит о том, что нужно вернуть Украине все потерянные, оккупированные территории и, возможно, пойти дальше. Это впечатляет и вдохновляет. Но болото, внимание, там просто паника, там тревога, там отсутствие уверенности в завтрашнем дне. Значит, есть первые замечания, первые визги и даже вой. Он будет поставлять оружие столько, сколько необходимо ему на то заработать. Он жесткий циник и прагматик. И все вот эти вот его шарахания, которые кажутся сначала спонтанными, они не спонтанны. Он просто зарабатывает деньги, идет к той цели, которую он декларирует, сделать Америку снова великой. Первым на башню Кремля начал выйти Дмитрий Песков, который сказал, что мы просто не согласны с оценками Дональда Трампа. И вообще мы готовы к переговорам, мы всего хотим хорошего и ничего плохого. Пусть приезжает Зеленский в Москву, мы обязательно с ним встретимся. То есть мы вообще хотим создать некоторый набор рабочих групп по этому поводу, ну, по поводу российского вторжения. Но Украина почему-то отказывается. А на самом-то деле переговоры в Стамбуле, напомню, это была инициатива Дональда Трампа, и сейчас эта инициатива уже свернута. Значит, кто-то Трампа прямым текстом называет предателем, как это делает Владимир Рудольфович Мудозвон. Кто-то говорит о том, что пора сдаваться. Некоторые считают, что не надо расстраиваться и обязательно он еще вернется. Он, имеется в виду Трамп. Самым оптимистичным в данном случае выступил Дмитрий Медведев, почти бывший президент Российской Федерации. Там есть разные мнения по этому поводу, но, внимание, ему кажется, что новости о слабой России – это из области альтернативной реальности. Хотя, внимание, Трамп очень четко сказал о том, что Россия не является страной, которая демонстрирует военную силу, потому что такую войну можно было бы выиграть за энное количество дней, а не превратить все в позиционку в длиной в 3,5 года. И многие на болотах считают, что пора прекращать. Так вот, насчет того, что Трамп живет в альтернативной реальности. Значит, что пишет Медведев? Значит, после встречи с киевскими парижскими клоунами, то есть мне уже нравится, что в сознании даже любителя Финляндии Дмитрия Анатольевича Украина – это Запад. Трамп опубликовал яркий пост, и мы вчера ночью провели прекрасный стрим по этому поводу на радостях. Там и окончательная победа Киева, и возврат к прежним границам, и провальная военная экономика России, и очереди за бензином. Ну и, конечно же, бумажный тигр. Так вот, внимание, Медведев тут щеки надувает, но вообще-то, в чем Трамп ошибся? Насчет очередей за бензином. Что, очередей нет? Нет, может быть, в гараже Дмитрия Анатольевича и нет очередей. Но что произошло этой ночью? Мы работаем в паре с американской администрацией. Красиво же. Горит просто идеально. Башкирия, точнее Башкортостан, 1300 километров от государственной границы. Завод НПЗ «Газпрома» поражен, ключевой элемент этой фабрики. И что тут важно? Посмотреть, если на карту, где этот всратый Башкортостан, пока такой, извините, пока Башкортостан не стал свободным, будем называть вещи своими именами и подписываться на мой YouTube канал. Так, этот Салават находится, скажем так, это 2/3 пути к Омскому НПЗ. А Омский НПЗ, он вообще-то у нас под прицелом, и мы рассматриваем возможность атаковать это предприятие. Почему? Потому что в этом есть гигантская необходимость. Значит, очень быстро перекрасились, переобулись все американские чиновники, и они в 1 секунду превратились в ястребов.
Госсекретарь Рубио говорит о том, что есть экономическое давление, есть внимание на возможность поставок Украине оружия. Есть такая странная формулировка, как наступательного, так и оборонительного. Ну, мол, оборонительное нам поставляется и так. Где тут эта грань, она очень условна, потому что. Но все-таки она есть. В качестве наступательного вооружения можно точно вписать туда томагавки и другие ракеты, которые выносят российские предприятия. Теперь внимание, что тут нам говорил еще товарищ Медведев? Ну, разве Раша не бумажный тигр? Если она пропустила такой мощнейший прилет в 1300 километров от государственных границ. Напомнить вам, что Владимир Путин обещал все щелкать как орешки. Их, конечно, рвет от фразы, что придется возвращать Крым и, возможно, Кубань. Для них это просто такое разочарование. Ну, реально, паника. Пропаганда на этом фоне требует, предать Трампа анафеме и бомбить европейские города. В части того, что в России все нормально. Что вот Россия побеждает. Какие фразы звучат в эфире Мордор ТВ? Вот сама формулировка. За что теперь они будут мстить нам? Неэффективные удары нанесены за последние сутки. Это им за Форос. Но еще теперь им за Москву прилетит. И за другие, и за Белгород, и за все остальное, что они творят. Что мы творим? Пытаемся выжить и делаем это достаточно успешно, нанося удары в группу российской территории. Но города, которые перечислены, про Салават он не сказал, потому что на Салават им наплевать. Там же какие-то башкиры живут, не великие русские. Башкиры, кстати, вы продолжаете и дальше вздыхать за вашего безумного фюрера? Или все-таки подумаете о том, что пора организовать Башкирскую народную республику, и первая страна, которая признает ее, будет Украина? Подумайте над этим. Мы вам предлагаем реальный вариант выйти из состава вот этого концлагеря. Так что, когда Дмитрий Анатольевич говорит о том, что у него все хорошо, он же лукавит. И этот синхрон, вообще-то, главы комитета Госдумы в звании генерал-полковника об этом говорит. Значит, Медведев просит Трампа вернуться. Он так и написал. Трамп не такой. Не сомневаюсь, он вернется. Он всегда возвращается. Вероятно, через пару дней он продолжит зеленому пианисту подписать капитуляцию или слетать на Марс с прощенным им Маском. Или сделать что-то еще очень важное, что позволит претендовать на Нобелевскую премию. Главное, чаще кардинально менять свою точку зрения. И самые разные вопросы. В общем, все будет хорошо. В этом суть успешного государственного управления через социальные сети. Он иронизирует, как думает Дмитрий Алкоголевич. Он думает, что ему удается быть ироничным и немножечко смешным. Но дело в том, что если и будут корректировки американской позиции, то понимаете, в чем дело? То, что мы услышали вчера, все комплименты в адрес вооруженных сил Украины, в адрес президента Украины, который борется изо всех сил. Борется Украина. Здесь в данном случае президент — это все-таки символ нашей страны. Символ, человек, с которым ведутся соответствующие переговоры на высшем уровне. Воюет вся страна. Так что думать о том, что американцы завтра сменят пластинку, нет, не сменят. Может быть, различные вариации в части, условно говоря, если сейчас американцы слышат от марсиан, что мы готовы на мирные предложения Трампа, то вполне возможно США согласятся. Там вопросов еще очень-очень много. Ведь вообще-то друг Дональда опять собирается в Москву. Да, Стив Витков едет на переговоры. И что-то мне кажется, что после вот таких вот заявлений американского президента никто уже выслушивать мнение российских, маньяка по поводу истории никто не будет.
Я вам хочу сказать и даже показать, насколько глубокое разочарование Трампом в России. Значит, как они вчера встречали выступление Дональда на Генассамблее, где он говорил о слабой российской экономике и о слабой российской армии. Было такое. Да, Трамп себя вел как хозяин, там и выступал столько, сколько хотел. На него лимиты времени не действуют. Но что вчера, еще совсем недавно несли российским полоумным массам пропагандисты, в данном случае из Нью-Йорка? Несколько предложений Трамп сказал об Украине. Это какая-то намеренная позиция администрации, что так мало, прям мимолетно? Очень мало. Буквально несколько минут было отведено в речи Трампа относительно России. Он в целом говорил о мировых конфликтах. Внимание! Полоумный Скобеев вообще-то спрашивал о том, что мало Трамп говорил об Украине, а ответ ему про Рашу. Я смотрю, они на фоне происходящего теряют квалификацию. Если так будет продолжаться, то придется ввести специальную должность в программе «60 минут» тех, кто будут бить током. Соответственно, Скобееву током будет бить лично Апти Аронович Алаудинов, великий патриот России. Но она заодно и расскажет этому видному тиктокеру, где ее стиральная машина. То, что касается Украины, то эта тема будет выделена в отдельный топик. Все у них очень быстро изменилось. Как быстро устарела российская пропаганда. Вы знаете, когда их повесят, вполне возможно, эти россияне достаточно быстро о них забудут. Они сами будут стараться вытереть эти годы бомбардировок их несчастных мозгов. Ну, в данном случае и вытирать будет очень и очень легко. Почему? Потому что это русские эти, нет, не дроны, а, соответственно, российские граждане. Значит, очень меня позабавило, как товарищи, ну, реально высокопоставленные говорящие рты возмущаются Трампом тем, что он не оценил миротворческий посыл ВВХ. Вообще, конечно, от Трампа ждали совсем не этого. И по логике вещей... А что вы ждали от Трампа? Я, признаюсь честно, такого кульбита и такого публичного разворота не ожидал. И вот генерал-полковник Артаполов тоже ждал от Трампа другого. Пишите ваше мнение в комментариях. Я прекрасно знаю, что многие напишут, что Трамп даст заднюю. Я так не думаю. Дело в том, что все то, что сейчас происходит, оно увязано с массой других процессов, в том числе переговорных, в том числе с анализом экономической ситуации в России, в том числе с количеством людей, сколько Путин сейчас призывает в российскую армию по своей вот этой хитрой мобилизации, в том числе с учетом того, что Путину нужно проводить вот настоящую мобилизацию, как он делал в начале полномасштабного вторжения, в том числе с учетом позиции китайцев и переговоров с этими китайцами. Тут все на самом-то деле, оно может быть эмоционально с точки зрения Дональда Трампа, но будем откровенны. Такого не говорил даже Байден. Ну, в смысле вернуть все и немножечко пойти дальше. Куда пойти? Нужна ли нам Кубань? Чей Кубань? Кубань наш. Надо обсудить и хорошенько подумать. Президент одной из самых мощных стран на планете должен был бы говорить о глобальной безопасности, о своем видении дальнейшего развития отношений в этом новом мире. Тем более, что наш президент ему дал такую возможность. Он совсем недавно на Совете Безопасности рассказал о том, что мы после февраля 2026 года продолжим придерживаться положений договора ДСНВ. И казалось бы, ну где еще лучшая трибуна, чтобы ответить на это предложение, успокоить мировое сообщество?
А мировое сообщество не сильно-то и напряжено, чтобы успокаиваться. Но вы слышите, какой уровень разочарования? То есть ВВХ, когда собрал военных преступников и рассказывал свои планы по СНВ-3, о том, что они согласны его в течение года там добровольно соблюдать и бла-бла-бла, они думали, что таким образом просто начнут диалог с Соединенными Штатами. Мол, давайте Украина отдельно, а мы с вами поговорим о ядерной бомбе. Что получилось? Трамп наехал на ВВХ, и по большому-то счету эта тема абсолютно, тема СНВ-3, стратегических наступательных вооружений, на данный момент Соединенными Штатами проигнорирована. И они прекрасно понимают, что в части этих ракет, во-первых, они сейчас активно модернизируют свои ядерные арсеналы, это и создание новых бомбардировщиков, и атомных подводных лодок, и непосредственно ракет. И поэтому я так понимаю, что в Пентагоне считают, что в этом плане Раша никуда не денется. И вот эта вот манипулятивная фигня, что давайте говорить с нами про ядерные бомбы, и тем самым вы признаете, что мы великая страна, это не сработало. И поэтому у него такое кислое Е-лицо. Хотя, по-моему, это про Е-баллы. Грустные Е-баллы. Что Трамп действительно является миротворцем, о чем он все время нам рассказывает. Но мы этого не услышали. К сожалению, не услышали. И поэтому остается только гадать, какие же решения будут в Соединенных Штатах приняты. И ведь не зря наш президент там же на Совете Безопасности дал поручение нашим определенным ведомствам, чтобы они внимательно наблюдали, что же будут делать Соединенные Штаты. Понимаете, в чем дело? Они хотят говорить о ядерных бомбах и не хотят говорить о том, что у них сгорел в Салавате очередной раз нефтеперерабатывающий завод. Вот в чем разочарование товарищей, что оказывается, понимаешь, Картополов, тебе никто денег не даст. Почему? Потому что когда у тебя дрявая Россия и дрявая Москва, за которую ты тут собрался мстить, то люди задаются вопросом, а с ядерной бомбой у вас не так? Какой-то смысл. А если одна сторона их не придерживается, то тогда и мы добровольное самоограничение имеем полное право не применять. Тем более мы же помним, что опять все проблемы начались-то из-за предыдущей администрации. Пока у них еще режим вылизывать жопу Трампу. Но это скоро пройдет. Хотя вполне возможно, знаете, они рефлекторно продолжат это делать, хотя позиция американской администрации будет абсолютно другой, жесткой по отношению к фашистам. Когда прекратились инспекции, когда они вышли из договора по открытому небу, когда прекратился обмен информацией, когда они пытались перевести в учебные шахты баллистических ракет. Вопрос, а чем она отличается от боевой? Да ничем, потому что они назвали ее учебной. Но и масса других там тонкостей, не буду сейчас время занимать. Поэтому идите по курсу русского военного корабля. Ваша вот эта ядерная риторика, она объективно не зашла. Значит, очень много стало заявлений, например, от той же Левит, пресс-спикера американского президента, о том, что мы, конечно же, миротворцы, но если что, мы можем и действовать из силовых позиций. Ну, а почему бы и нет? И это принципиально важная история. Теперь возникает вопрос, а что же случилось? Почему вдруг Трампа подменили? Я считаю, во-первых, это прошедшее удивление от того, что Путин отказался реально от суперценного предложения американской администрации. Мол, оставляйте за собой награбленное, прекращайте войну, я миротворец. И дальше посмотрим. Украина идет на Запад, соответственно, интеграция в НАТО, в евроатлантические все структуры. В общем, Украина – это Запад, Украина – это Европа, и на этом точка, за исключением, конечно, оккупированных территорий. Но российский маньяк от этого, конечно же, отказался.
И последствия, которые сейчас мы будем видеть, их вообще можно на самом-то деле зафиксировать. Это же ну, просто потрясающе. Значит, по большому-то счету, что это значит? Что Трамп официально говорит, что выходит из того формата взаимоотношений с Россией, переговоров с Россией, который был до этого. Теперь Стив Витков в Кремле будет себя вести совсем по-другому. Причем выход из предыдущего формата переговоров с Кремлем происходит на максимально невыгодных для России условиях. Первое. Давайте просто назовем вещи своими именами. Украина получает оружие от Европы столько, сколько Европа может купить. То есть много. Хотя там есть и закрытые американские там программы, о которых пока никто не говорит. Важно. Второе. Трамп вернул на стол политическую задачу возобновления Украины контроля всей своей международно признанной территории. Трамп теперь знает, чей Крым. Третье. США собираются давить на Путина также экономически и информационно, донося до россиян альтернативную пропаганду, оценку ситуации в стране. Ну, тут мы будем прямо говорить, что мы тут всячески помогаем, чтобы Трамп был всегда прав. Он сказал, что будут очереди за бензином. Очереди есть и будут не только за бензином, но и за дизельным топливом. Правду о Путине мы будем доносить и далее. Значит, вот если поразмышлять, почему так получилось, почему они переобулись, давайте скажем прямо. Причин много. Внутриполитический расклад. Дело в том, что фактически, если не снять с Путина скальпель, не продемонстрировать готовность, решительность, силу Америки, то можно потерять большинство в Конгрессе. А это уже совсем будет другой Дональд Трамп, как в любом государстве. Когда тебя парламент поддержит, у тебя там большинство, ты можешь лоббировать, продавливать любое решение. Кстати, так работает в Украине, потому что у нас монобильшесть. Трамп, насколько я понимаю, он действительно хочет закончить войну в этом году. А знаете, что все это ускорило? Вот это переобувание. Это был Владимир Путин со своими безумными приказами. Фобия захватила Европу. Таинственные беспилотники, предположительно русские. Русские беспилотники. Башкирам на заметку. Почему они не называют башкирские беспилотники? Это правильно, потому что они хотят показать, что вот они какие-то особенные, военная нация. Что они могут покорять не только башкиров, но и датчан и норвежцев. Нет, это ошибочное мнение. Появились в небе Дании и Норвегии. Два крупнейших аэропорта Скандинавии, Осло и Копенгаген, прекратили работу. Задержаны десятки рейсов. Сами же беспилотники исчезли, словно их и не было. Премьер Дании Фредериксон на прямой вопрос о причастности России сказала, что не может отрицать, что за инцидентом стоит Москва. В общем, они взбодрили всех этими действиями. И за план ковер в европейских городах, знаете, что будет? Россияне, не только русские, все будут болевать кровью за вот этот урон. Они ответят. Ответят во многом своими жизнями и имуществом. Правда? Салават. Схожая риторика у датской полиции. Там заявили, что дроны мог запустить только серьезный игрок, который обладает возможностями, волей и инструментами. В общем, тоже недвусмысленно намекают на Москву. В НАТО старательно нагнетают. После сегодняшних консультаций там заявили, что Россия несет полную ответственность за нарушение нашими МИГами воздушного пространства Эстонии. Хотя. Тут главное не твое «хотя». Женя, береза тебя дождется. Тут главное, что Альянс сильно взбодрился.
После слов Трампа о том, что сбивать российские самолеты, теперь внимание, все европейские партнеры, которые косятся на Вашингтон, как вы думаете, у них будет больше решительности нажать на пуск ракеты и отправить российский МиГ в ад? Ну, в смысле, в данном случае на дно Балтийского моря. Никаких внятных доказательств Таллин в ООН предоставить так и не смог. В заявлении НАТО звучит прямая угроза. Военный блок готов использовать, цитата, «все необходимые военные инструменты». Я вам хочу сказать, что сыграть в эту историю «нас там нет» не получится. Россиян просто в самолетах, ну, пока в военных, просто будут минусовать. И это важно. Значит, тут, понимаете, насчет бумажного тигра. Вот Медведев говорит, что он не бумажный. Он, наверное, все-таки стеклянный. Но видные политические деятели фашистской России как сейчас ставят приоритеты в международной политике? Когда Трампушка нам здесь рассказывает про мир и дружбу, о том, что надо войну заканчивать, надо вообще просто один вопрос задать. Кто является по гражданству операторами, например, Хаймерс или Атакамс, да, и так далее? Это американцы. Американские расчеты по нам бьют. Понимаете? Это не американское железо по нам бьет, а железо вместе с американцами. И мы это знаем. И что же вы делаете? Бьете по американцам? Нет. Во-первых, он трендит. Тут вообще ключевая фраза «Трампушка». Такое презрительное и так далее. Значит, вот тут, например, у меня, что у меня тут есть? Вот это вот элемент, где хранилась вот эта вот флешка с целеуказанием для Хаймарса. Да, это вот прямо элемент этой системы. То, что остается после того, когда ракеты улетают по российским подонкам. Рогозин, вообще-то, он себя считает сенатором. Он же точно знает, что это делают украинские военные. Да, они прошли обучение за границей на Хаймарсе, не без этого. Но американцев здесь нет. А если бы они были? Ну, то есть, тут же интересный момент, да? Если вы себя называете великой ядерной державой, если американские военные лупят по российской территории, не по оккупированной, а по российской, то что ж вы не лупите по американской? А знаете почему? Потому что ссат. Но сами вопросы, да, вот казалось бы, они тут должны восхвалять ВВХ, а интервью это вышло очень серьезным и, ну, честно, сама тональность вопросов. Ну, кстати, Рогозин тут сильно-то не нахваливал армию Рейха. Говорил, что тупик, все страшно, атакуют, Украины больше всего и так далее, и так далее. Но вопрос как стоит, а? Вопрос армии говна и палок. Дмитрий Андреевич, добрый день. Никто не думал, что на так долго все это затянется. Когда это закончится и что будет потом? Что происходит? Как изменилась эта война и где мы сейчас находимся? Нам стоит переживать, вот россиянам в данной ситуации, как жителю Ростовской области. Вот я сейчас сижу, смотрю, надо мной летит беспилотник в сторону Волгограда, а я с удочкой сижу, да, но мне страшно. То есть, вот, ну... А вы не с удочкой сидите, а с пулеметом, да? Не смешно на самом-то деле. Когда российской мрази страшно, это хорошо. Когда это закончится. Ну, 2 года назад под Ростовом ничего не летало в направлении Волгограда. Но вы вопрос оценили. Это практически журналист потом будет показывать это интервью, говорить, что я задавал острые вопросы. Но, боюсь, Береза не услышит. Во-первых, давайте мы сначала посмотрим на состав участников этого вооруженного конфликта. С нашей стороны только мы, или, как говорил один наш царь-батюшка, армия и флот, вот, 2 союзника России. Скорее, даже армия, наверное, флот там в меньшей степени сейчас, по понятным причинам. И по каким причинам? Из-за того, что он утонул. Ну, кто-то же должен это сказать. Напомню мразианам,
Был у вас такой ракетный крейсер «Москва». И где он? Путин не зовет экипаж на парад. С той стороны, ну, вся совокупность самых высокотехнологичных стран, которые стали на сторону киевского путчистского режима. Они, собственно говоря, его и выращивали, они привели к власти этих людей. Вот, и для них крайне важно эта вот, реализация маниакальной идеи, значит, кардинального ослабления России. А может быть, это сделал Владимир Хан? Вот это вот сама идея, что Россия один на один воюет со всем коллективным Западом. Ну, с этим можно в некотором роде согласиться, только вы про своих вот этих вот поставщиков не забывайте. Иран, КНДР, Китай местами. Китай, кстати, сейчас по всем признакам должен выйти из этой всей истории и просто доить рашку. Вопрос в том, кто создал такие международные условия? А? Кто начал эту войну? Россияне. Те, которые с удочками смотрят, как над их головами летят украинские дроны, и им страшно. Это только начало. Будет еще страшнее. У них этих БПЛА, как у дурака махорки. А сколько? Вот как у дурака Макорки, сколько? Вот сколько они в день используют БПЛА? Ну, раз в 10 больше, чем мы. В день? В день. Да. До сих пор? Конечно, да. Раз в 10. Причем, чем больше мы используем, чем больше мы сбиваем их дронов, ну, а их поток не заканчивается. Ну, а есть какие-то приблизительные цифры? 1000, 10 тысяч в день, там 500 в день, то есть вот ближние, дальние, то есть. Потому что я думаю, что вот это очень интересно, как бы, вот как вот мы сейчас ехали с нашим, так сказать, оператором, который то есть, у нас тоже служит по контракту, да, и он говорит, что там они воюют, а мы до сих пор отдыхаем в Крыму. Пора заканчивать отдых российских товарищей в Крыму. С этим согласен Дональд Трамп, с этим согласны мы. Значит, это только одно. Смерть российским захватчикам, поддержим вооруженные силы Украины. Все сильно начинает меняться. И россиянам это не понравится. Подписывайтесь на мой YouTube-канал. Именно здесь мы проведем прямую трансляцию казни Владимира Путина. Да, обязательно. Хотя даже до этого столь важного и ожидаемого события все прекрасно понимают, что Украина была, есть и будет. Подписки. До зустрічі.